Як показала практика Євро 2012, в Донецьку є дуже велика, потужна, можна так сказати, армія волонтерів. Чи задіяні вони у підготовці до свята? Ми не приглашаємо волонтерів, тому що у нас волонтери це всі працівники наших учреждений культури. И мы с удовольствием предоставляем им уже с января месяца планировать свои программы и и дети и взрослые и хоры и вокальные инструментальные ансамбли фольклорные коллективы они все готовят программу именно принципиально на, к этому фестивалю надо сказать что мы проводим 13-й фестиваль под таким символическим названием Розы Донецка когда-то мы его утвердили, и вот уже 13-й раз этот грандиозный фестиваль фестивалей вот проходит именно в нашем городе. В этом фестивале мы говорили и о том, что розы, розы будут ковать, но фестиваль Кузнецов зарождался тоже, в принципе, в рамках города, в рамках фестиваля розы Донецка, а сейчас он ну, так, возмужал, скажем, серьезно. У них будет 15-й фестиваль в сентябре месяце. Вот. Ну, это дополнительный праздник для дончан. Я думаю, что у нас программ сейчас да, довольно хватает, а отдельный праздник кузнецы Донецка подарят нашим жителям в сентябре месяце. Кроме того, мы должны сказать, Руслан Михайлович не отметил, что у нас несколько программ посвящены именно Дню Шахтера. Шахтерские песни, да? да, вот будут звучать родные, полюбившиеся. Шахтерский характер, программа. Програм, да. И еще какая-то программа есть, если по посмотрите, еще программа песни есть. Песни Шахтерского края песни на Бульваре. Шахтерского Пушкина. края. Вот мы специально тематические программы делаем. Но ну, мы пытаемся учесть все возрасты и все вкусы. Вот поэтому жители, уважаемые, гости Донецка, смотрите внимательно программу. Можно зайти на сайт городского головы, кто интересуется. Можно посмотреть и на любой вкус выбрать себе программу. У кого сил не хватит на все три дня, выбирайте любимые программы. Очень интересно, используется ли опыт других украинских или европейских городов при подготовке святкувань Конечно, мы смотрели многие программы и в Киеве, и в Харькове. Вот. Скажем, таких программ, как в Донецке, нету нигде. У нас самые многочисленные творческие программы. И надо отметить, что мы это все делаем малыми силами. Если вы видели, в Киеве это всегда звезды эстрады, это дорогостоящие очень проекты. Вот. Мы стараемся экономить бюджетные средства, поэтому у нас задействованы наши творческие коллективы и профессиональные исполнители филармонии, театра. Поэтому ну, программы, вот, творческие самодеятельные программы у нас очень на высоком художественном уровне. Поэтому э, люди получают огромное удовольствие вот, именно из э, за, качества э, звучания. Много солистов вы знаете, что наших солистов много в Викс-Факторе участвовало, вы видели. Вот, поэтому Донецкая земля очень богата творческими личностями и мы стараемся вот на этом фестивале показать все самое лучшее. Виктория Владимировна, а вы когда готовитесь до свят? Вы знаете, все, что касается дома работников культуры, там так заведено, есть уже большие традиции, которые заложены нашим директором, заслуженным работником Украины Майя Борисная Калиниченко, и вот общение вот это праздничное, оно удивительно многими факторами о профессионализме уже николай владимирович сказал безусловно это и отбор и какая-то некая такая конкурсность э, перед подготовкой и конечно же это определенная заинтересованность и удивительная искренность потому что поэты которые вот будут впервые держать в руках свои уже изданные сборники они тоже находятся в ожидании большого праздника и готовы уже подарить мы э, задумали такую интересную ситуацию, когда вокальные коллективы получат в подарок стихи, посвященные городу, стихи, посвященные шахтерам, именно вот на нашем празднике театрального сквера. И это будет уже такое определенное обогащение их репертуара и такой творческий контакт. Очень бы хотелось, чтобы получилось все, включая радость и удовольствие наших гостей. А для этого, конечно, делается очень много. Например, в доме все экскурсии, все наши мероприятия проводятся бесплатно. Приходите, пожалуйста, наши сердца, наши двери открыты вам. И у нас тоже есть сайт, информативно он работает достаточно четко. Есть план на месяц, есть план наших праздничных мероприятий с указанием всех участников. Афиши вот у нас уже готовы к празднику «Тебе мой город с любовью». Буквально с понедельника они уже будут работать по городу. Ждем вас! З наступаючими праздниками у нас є ще декілька хвилин, і наостанок мені б хотілося запитати, чи можливо за допомогою таких пишних гулянь свят привернути увагу туристів до нашого регіону. До Безусловно, нашого ми проводимо всі мероприятия в розчеті на приїзд зарубіжних гостей, опит євро 12 показав, що весьма організовано, Мы смогли провести и показать людям город, показать жителей. Было невероятно хорошие отзывы о наших людях, о нашем городе. У нас есть достаточно интересных мест в городе, особенно в области, есть что показать. Но к сожалению, географически мы очень далеко от Европы. И если во Львове можно прийти пересечь границу буквально там за считанные часы, то, у нас единственная проблема – это восточное расположение города, и к нам, к сожалению, тяжело приезжать. Хотя на праздники мы приглашаем гостей, это и Москва, это и Эстония, страны Прибалтики, с которыми мы дружим, приезжает всегда итальянская делегация, очень интересная, города побратимы собираются здесь всегда, чтобы поздравить и поучаствовать в наших мероприятиях. Всегда остается очень хорошее впечатление от них, потому что наш город не только прекрасен, наш город красив людьми прежде всего. У нас очень красивые женщины, это не забрать, никуда не деть, самый красивый город. У нас очень зеленый город, вы заметили, сколько городской голова проложил усилий для того, чтобы город стал замечательным. У нас э, парк музыкальный, который мы создали, ландшафтный парк, очень замечательный. Он развивается сейчас, и там будет выставка цветов, кстати. Не забудьте, приходите 25 числа в 10 часов, э, получите громаднейшее удовольствие вот этой замечательной выставки. Большое вам дякую Хочу дать вам возможность приветствовать домичан с Днем миста, с Днем Независимости. Я от имени Городского Совета думаю, что мы много потратили сил на то, чтобы создать праздник в городе. Вот поэтому с наступающим праздником, Днем Независимости, Днем Города, Днем Шахтера, мы хотим, чтобы люди получили... Массу удовольствия и отдохнули, и с новыми силами приступили к работе в благо нашей города и нашей незалежной Украины. Господь нас создал для радости, и все мероприятия под чутким руководством городского отдела культуры готовились с великой любовью. Приходите, получайте нашу любовь, множьте свою, и это будет настоящий праздник. Я хотел бы всех поздравить, естественно, жителей города Донецка с наступающими праздниками, но, ну, наверное, прежде всего работников культуры, все наши творческие организации, пожелать им вдохновения, вот, хороших программ, вот, пожелать им хорошего настроения и здоровья. Всем самого хорошего. Я ще раз дякую нашим шановним гостям, що взяли участь у нашій програмі. Сподіваємося, що для вас, дорогі глядачі, була корисна інформація, що ви отримали сьогодні. Бажаємо вам гарних свят. До зустрічі наступної неділі.